Наверное, в жизни у каждого есть такой человек, которого понятно без слов. Согласна, без этого было бы сложно. И таким телепатам сегодня посвящается наш сюжет, потому что 18 февраля празднуется день, когда все понятно без слов. Ничего не говори, это жжет огонь внутри. Можете ничего не говорить. Вам стало неловко, что мы к вам подошли тогда, когда вы жуете, правильно? Как дела? Нормально. А у вас как? А можете сказать нормально без слов? Без слов? Нет, не получится. Вот смотрите, я вам сейчас скажу, вы поймете, что я вам говорю? Что я сказала? Ну, не знаю. Ну, все понятно. В вашей жизни есть люди, которым не обязательно что-то говорить, они поймут по взгляду? Это, как правило, близкие. Конечно. Возникают ситуации, когда мама просто одним взглядом может тебе сказать, что нужно прекратить что-то делать. Да, бывает. Можешь показать этот взгляд? Предлагаю вам небольшой интерактив. Не можете мне что-нибудь показать, чтобы я поняла, что вы хотите сказать, но без слов? Вам надо идти. Вы голодны? Да. Мне кажется, вы просите у меня денег. А что именно конкретно вы хотите, чтобы я показал? Меня достала эта журналистка. Пойдем отсюда, мам, пожалуйста. Ты это, да, сказала? Типа того. Живую вас увидела, какая хорошенькая. Вы что, не умеете разговаривать с людьми без слов? Жестами, мимикой? Ну, допустим. Окей, это очень легко. Мне кажется, чтобы каждый мог чувствовать друг друга просто вот без слов и понимать, не каждому дано. Скорее всего, это какое-то чувство должно быть. Третий глаз. Но если ты хорошо читаешь людей, то вообще замечательно. А можно ли читать хорошо незнакомых людей? Да. Иногда, да. Ты умеешь? Нет, Не всегда. иногда бывает, да. Иногда я могу прочитать там по взгляду, по действию. Я хотела показать Чингиса родная, а потом думаю, как я его покажу. Да, это... Корона. Вы мне показываете эмоцию, я угадываю. Растерянность. Блин, я честно не придумал, знаю. я просто показал и не придумал, что это за эмоция. Я вам понравилась. Нет, да? Тренируйтесь. В следующий раз, чтобы мы с вами встретились, у вас все получалось. А это телек, это телевизор? Просто скажите мне что-нибудь. Хороший день сегодня, солнечный. Без слов. А что вы хотели сказать? Я хотела сказать, что люблю Улан-Удэ. А любите Улан-Удэ? Да. Все. Я имела в виду. Хорошо. Мне тоже сегодня не нужно много слов, чтобы сказать о том, как сильно я люблю всех телезрителей АТВ. Ты в глаза